Водоразборная колонка во дворе вместо центрального водоснабжения. Ноу-хау с садистским душком от городского водоканала днепропетровские ветераны уже назвали современным фашизмом. Чем провинились перед поставщиками воды жители кооперативных домов, разбиралась Ирина Мороз. Бутылки там стоят. Потом вот здесь идите сюда, посмотрите, у меня это. Вот видите, у меня запасная вода. Вот. И бутылки вот здесь стоят. Внизу тоже. После трехдневной засухи, устроенной водоканалом жильцам кооператива на Фрунзенском, 84-летняя Зоя Павловна, ветеран Великой Отечественной войны, вынуждена запасаться водой впрок. Вместо благодарности за чистое небо над головой, говорит женщина, ее и сотни таких же ветеранов в мирное время обрекают на жизнь в блокадном Ленинграде. Очень исправно я плачу. Как только получаю пенсию, я стараюсь заплатить все, что связано с коммунальными услугами. А получается наоборот. Закончилось тем, что люди пошли разбираться между собой, как бы уже устраивали самосуд. Закончилось тем, что вызывали милицию и разводили народ. Я вот хотел бы спросить от властей, это вы этого добиваетесь? Вы хотите, чтобы ветеран вспомнил свое военное дело, да и пошел на своего соседа-наркомана, который не платит, и пошел как ворошиловский стрелок действовал? В малосемейке на тополе два без воды сидели 4 дня. Контингент в основном пенсионеры и малоимущие. За долги 20 квартир заложниками стали более 150. 90-летняя 90 Екатерина Ивановна – женщина одинокая – Тащить самой воду из колонки – непосильная задача. Всегда все оплачиваем. Отключили воду эту, а я же не могла за ней идти. В то время как водоканал отключает целые дома, говорят люди, неучтенная вода льется ручьями из дырявых труб и коллекторов. Из-за постоянных прорывов трубы асфальт во дворе Шолохова, 15, положены за деньги кооператива. Коммунальщики перерыли, как кроты. Вот это здесь был идеальный асфальт. Водоканал здесь неоднократно разрывал. Это мы сами, шумали засыпали. Оно проседает. И вот здесь. Вот начинает от этого когда вот этого подъезда. Вот здесь вот стоит. Я вам прошу подошли. 14 чопиков и более 7 хомутов. Они этот кран поставили, и потом лилась рекой вода. Рекой двое суток. На третье только они пришли и закрутили этот кран. За каждую копеечку долга водоканал готов содрать с кооператива три шкуры. Метод репрессий дает ожидаемый результат. К концу марта, за апрель месяц уже эта оплата практически достигла в целом до 100%. Заключать индивидуальные договоры с жильцами ОСМД и кооперативов «Водоканал» отказывается. Объединению выставляют сумму по общему водомеру. А потому плательщики вынуждены перекрывать долги своих нерадивых соседей. Водоканал неплохо устроился. Выбивать долги не нужно. Проплаты, в отличие от жековских домов, кооперативы преподносят на золотом блюдечке. А если плохо себя ведут, можно и водичку отрезать. Члены правления кооператива ЖСК и СМД имеют юридические возможности, есть права. Поэтому я считаю, они должны на своих собраниях принимать жесткие решения, жесткие меры тем э -э жителям, которые проживают в их зданиях. Мы не имеем права не войти к нему в квартиру, не отключить ему, как задолжнику, ни тепло, ни газ, ни свет, а все э -э коммунальные платежи ложатся на общий счет, э -э счет кооператива. Председатели кооперативов и объединений, как правило, энтузиасты без специального образования. Нанять юриста попросту не за что. А вот в тарифе на воду, наоборот, заложена зарплата арабы-юристов водоканала, которые обязаны работать с должниками. Кроме того, коммунальщики могут отключать неплательщиков индивидуально, но наказывают целые дома. Ведь для директора водоканала люди, заманенные городской властью в бесправный колхоз, лишь безликое юридическое лицо. Мы заключаем договора чисто с юридическим лицом, как единого потребителя услуг. То есть индивидуально? Индивидуально мы не заключаем. Уже три года жильцы ОСМД «Затышок-3» пытаются заключить индивидуальные договоры на воду. Но ВОЗ и ныне там. По решению суда кабальный общий договор с водоканалом объединение разорвало. А вот с персональными счетами так и не вышло. Мы население, а не предприятие. А к нам относятся как предприятие. Жильцы, они написали все стопроцентно заявление о том, что просим взять на абонентские книжечки и опломбировать счетчики. До настоящего времени к нам не пришли, не опломбировали. Полтора года мы за воду не платим. Я расцениваю как откровенно незаконное действие, и которое противоречит статье 22 закона Украины об объединении совладельцев на квартирных домов. Впрочем, водоканалу закон не указ, ведь коммунальщики действуют сведомо о городской власти. И говоря пафосные речи в канун Великой Победы, и мэр, и чиновники вряд ли вспомнят, на какие пытки они обрекают и без того замученных ветеранов. Городские власти должны в первую очередь следить за тем, как поступают коммунальщики и другие энергетики. Но почему даже никто ничего, даже ни, никакого э, действия не было? Вот э, столько дней были без воды, и никто к нам сюда не приехал. Ирина Мороз, Андрей Греков, студия ⁇ Акцент медиа ⁇